Первая топка. Здравствуйте, меня зовут Андрей Николаенко, я из Челябинска. Это мой камин, который называется Эльба. Я его собрал сам. С учетом пожеланий и советов, видеосоветов и видеоуроков Олега Михайловича. Значит, я воспользовался двойным зубом и аркой. Сейчас я вам все покажу. Все происходит именно так, как и говорил Олег Михайлович. Все вдоль стенки утягивается наверх. Так что смотрите, двойной зуб в действии. Как дым хорошо уходит. В комнату ничего не идет. Вот так труба выглядит на втором этаже. Длина трубы 6 метров. Я применял трубу сэндвич, внутренний диаметр 250 мм, наружный 350. Вот из таких метровых секций она собиралась. В заключение хочу сказать, что я не профессиональный печник, я, скажем так, любитель. Значит, камин этот я сделал благодаря советам интернета, ну и в том числе, конечно, советом Олега Михайловича, ну и с канала Пламя. Вот. Значит, по образованию я инженер-механик, работаю в строительной организации в городе Челябинске. Сейчас на улице минус 25, у нас тут пламя. Всех с Новым годом, с новым счастьем, стройте камины и грейтесь у пламени. До встречи на канале. До свидания.